в Mobile Legends. 5 секунд до начала атаки. Задайте им жару. Все отряды отправлены. Цель захвачена. Бета в пути. Вы убили врага. Позицию прибавляет Медуза, Born to Love. Далее вторая новинка нашего клаб-чарта от шведского дуэта Дмитрий Вангелис и White Man ID8. Рекорд Клаб Чарт, 28 место. Альфа на подзарядке. Абсолютная верность создателю. Русские создатели.
Ваша команда в серии Слабее. Неудачный прототип. Минус 3 позиции у Каскейд и Брохак. Следом последняя новинка на этой неделе в нашем клабчарте. Это уже знакомый нам француз Retrovision. С синглом Feel Your Touch. Трек вышел на лейбле Time Machine. Рекорд Клаб Чарт. 26 место. Бэкэп в пути. Пора обновить систему. Рекорд Клаб Чарт. 25 место. Into the